счастье, как варенье, родилось после того, как я пересмотрела фильм «Война и мир». И в момент смерти Андрея у меня открылся немножечко по-новому, когда он говорит о любви человеческой и о любви божественной. Любить весь мир способен только Бог. Любя весь мир, ты никого не любишь. От сердца ты по толике отрубишь, чтоб каждому досталось этих кров. Достанется ли? Ветер разнесет над шумной толпой по капле крови. Держали ли ладони наготове? Готовы ли принять твой слабый вздох? Подаришь ты, что тоже может быть, в раскрытую ладонь щепотку пепла? Ведь для того давно все отгорело, кто, кажется, весь мир готов любить. Не льсти себе, ни Бог, ни херувим, и очагом весь мир обогревая, ты не заметишь. Рядом замерзает твой ближний, тот, кто должен быть любим.